Люди влюбляются в мочки, в пальцы, в ключицы, в зрачки, в родинки, в шрамы и точки, в те, что не видно почти. А я полюбил твою душу и заразительный смех, страсть и желание слушать, чувствовать мир без помех, не нарушая границы, быть самой близкой, родной. Ты, не прося измениться, быть позволяешь собой. Жить по ту сторону рая без нервотрепки и лжи. Я только сейчас понимаю, как мы друг другу нужны. Люди влюбляются в образ, в надежде его изменить. А я полюбил твое сердце за то, что умеет любить.